Чантин Матвієнко, политический эксперт. Справді це дуже важлива постанова, і дуже добре, що ви це зробили, але ж ми розуміємо, що ця постанова не означає, що майдан розійдеться. Ми розуміємо, що майдан буде стояти, тому що е, май, вже діяльність майдану визначається тою величезною кількістю жертв, які мали місце е, до цього. У мене питання полягає в наступному: чи передбачено сьогодні парламентом е, та відповідальність е, саме посадових осіб, чи створюється тимчасова стича комісія саме посадових осіб, е, злочини, яких фактично є задокументованими, і яким чином. Парламент збирається діяти щодо них. Ви розумієте, єдиний орган, який може проводити всю роботу для того, щоб виявляти такі злочини, є органи прокуратури, які очолюються Генеральним прокурором України. Щойно я можу сказати: в парламенті зібрані необхідні 150 підписів для відставки Генерального прокурора України пана Пшонки. І ця постанова буде поставлена на голосування. создать таку ситуацію, два договори, при кому Україна буде. ассоциирована с европейским союзом и также тесно связано с таможенным союзом что для востока украины тоже является и мне кажется очень очень очень, очень позитивно для для экономики там а что касается 1939 -го года ну мы же в европейцы вынесли уроки этого ужасного прошлого мы забыли не забыли но мы не хотим вернуться в эти ужасы середины спасибо, прошлого века уроки спасибо вынесли константин матвиенко Господин Рар, ну, во-первых, аналогия с Югославией для современной Украины совершенно неуместна. В Украине нет ни межрелигиозного, ни межэтнического конфликта. В Украине конфликт между обществом и властью. Ну, Это экзистенциальный конфликт. все-таки, если сейчас посмотреть ну, Андрей, если на то, что показывают у нас на экранах, Андрей, если аналогии... позволите, я говорю о природе конфликта. Я не говорю о формах, которые он приобрел. Понятно. Я не говорю об огнестрелах, все. я говорю о природе конфликта. Да, да. Природа конфликта в современной Украине и в Югославии совершенно разная. Поэтому это упоминание, простите, пожалуйста, просто э, неуместно. Теперь, что касается вашей идеи э, учить интересы России. Э, на самом деле, если Российская Федерация будет себя вести в рамках цивилизованных международных норм, к которым стремится Украина во взаимоотношениях с Европейским Союзом, тогда не будет необходимости применять какие-то спецоперации, спецсредства, абсолютно оголтелую и неуместную пропаганду, которую ведет российские, в том числе высокопоставленные чиновники. Сегодня премьер-министр Медведев ставит в зависимость с предоставления следующего транша Украине от того, не цитирую, не будет ли Украина в дальнейшем играть роль украинская власть, играть роль тряпки, об которой вытирают ноги. Он прямо, и, и Медведев, и Путин, прямо подвигали Януковича к кровавому сценарию на Майдане. Зачем вы нам предлагаете таким образом учитывать интересы России? Вы знаете, господин Рар, я знаю, что вы активный лоббист вот, интересов э, России, в частности в Германии. Я вам все-таки предложил бы, с, свободе слова, пользоваться услугами и других немецких экспертов, которые э, современную Украину знают чуть лучше. Спасибо. Господин Матвиенко, я, конечно, есть, извините, учту, вы меня, учту... Вы меня пригласили учту, в студию, да. так что я отвечаю. Нет, пригласили Простите, меня Александра пригласили, Рара, хочу... подождите, пригласили Александра Рара мы, и я отвечаю за то, что он появился в этой студии. Я учту ваши предложения, господин Матвиенко, я но я также приму во внимание предложения, которые могут быть высказаны относительно вас. Александра Рара. Ну, я не согласен с тем, я, я, не хочу сравнивать ситуацию, действительно, что она уже такая, на, в таком ситуации в Украине, как в Югославии. Но все равно параллель нужно делать для того, чтобы это не произошло. У была программа «Свобода слова». Дякую всем, кто дивился. Сподіваюсь, что рано будет добрее, чем цей вечер.